Соответственно, сегодня хочу послушать с вами музыку. Я подготовился, записал уже на флешку некоторые файлы. Обычно я слышу через AirPlay, но сегодня для музыкального эксперимента я записал несколько флаков. Давайте заведемся. Первое, соответственно, у меня там были какие-то файлы, он их не прочитал, я потом посмотрю. Начнем с тестов. Правильно? Front left, front center, front right, right surround, left surround. Интересно. Так, теперь у нас идет 96 килогерцовый Бетховен. Звучит неплохо. Звучит неплохо. Как видите, у меня тут еще пленочка. Все никак не сниму. Может быть, прямо сейчас это сделать. Хотел сделать это на нулевом ТО, но уж очень она меня бесит. Ну, значительно лучше. Что по настройкам звука? У меня практически классическая схема. Задорные чуть-чуть низы, задорные чуть-чуть высокие и чуть-чуть совершенно задорный средний. Я люблю, когда есть такой, знаете, глубокий бас. Здесь, конечно, саба нет, но звучит оно, в принципе, тоже неплохо. Давайте попробуем, например, включить 24-192 дефаз. You smell like you was before. Your skin to me tastes rotten. Let me lick a little more. First time we walked the junkyard, you said the magic words. Love should be decorated with a little bit of dirt. More or less neglected from backbone to the heart. It was more than I expected, and I knew it from the start. That you'd fit into my trash box. Oh, a perfect place to be. Although I know how much that cat.
как-то так. Значит, что еще хотел рассказать? Пробег уже 2044 километра. Ну, глюки есть, но, в принципе, они не критичны, и с ними вполне можно жить. Главный глюк, конечно, это, что когда очень много снега, много грязи, не работает бесключевой. Но это не проблема Шкоды, это проблема России, потому что у многих моих друзей и знакомых на более премиальных автомобилях все происходит то же самое. Тоже, когда много наледи, много грязи, конечно же, оно перестает работать совершенно. Это глюк номер один. Глюк номер два, и иногда отключается CarPlay. Это вот за 2000 километров произошло у меня ровно 2 раза. Просто черный экран, и причем оно все само перезагружается и заново переподключается. С чем это связано, фиг его знает. Иногда жалуются передний парк троники, что их заносит снегом, но проблема решается просто взять и убрать снег. Что еще? Не глюк, но штука, которая жутко раздражала, это голосовой ассистент. Когда я только забрал автомобиль, он включался постоянно сам. То есть он реагировал на какое-то слово, но это слово осталось для меня загадкой, потому что он реагировал на слово «домой», «маршрут», «Ашан», все что угодно могло его активировать. Значит, для тех, кто не знает, покажу, где его выключить. Это у нас идет... Нет, не здесь. Значит, автомобиль. Сейчас посмотрим. Да, кстати, для тех, кто не знает, еще тоже вот эту машинку в настройках можно вертеть. Так, сейчас мы найдем, где выключить у нас этого ассистента. По-моему, да, смотрите, заходите в настройки. И вот где-то здесь есть голосовое управление. Мы в него заходим. Кодовая фраза, что это? Вот мы это выключим. Вот это мы все выключим. И тогда он, по крайней мере, сам не активируется. Так, что по прошивке, кстати. Прошивка у меня 18.04, остальные все блоки видите на экране. Машину забрал, как я уже сказал, 25 декабря. Еще пока к дилеру не ездил, ничего не обновлял. В целом меня все устраивает. Значит, еще по поводу настроек. Здесь есть опция Wi-Fi. Честно говоря, она не работает. То есть я пробовал, я подключал сюда мобильный роутер, ну, то есть он как бы подсоединялся к интернету, но никаких обновлений, никаких навигаций, ничего у меня не появлялось, поэтому штука абсолютно бесполезна. Что еще у нас тут есть? Ну, SmartLink понятно, ассистенты у меня есть только один, это, соответственно, ассистент смены полосы. Кстати, тут можно изменять подсветку. Вот я сейчас изменяю, и вот видите, изменяется яркость. Ставить на очень яркую я не вижу смысла, потому что оно будет очень сильно отвлекать ночью. Вот на 3 нормально. Еще что, я отключил жесты, потому что тоже штука абсолютно бесполезная. Сейчас мы найдем, где это у нас. Автомобиль. Нет, это точно не автомобиль, это у нас где-то в настройках. Так. Может быть, в экране. Вот видите, оно даже вот без пленки тоже черти как себя ведет. Вот это вот тоже, что меня немного раздражает. Не могу понять, почему так, но мне посоветовали просто нажимать туда сильнее, и оно тогда будет работать. Вот, есть анимация приближения к экрану. Это мы когда убираем руку, часть каких-то мелких иконочек исчезает. Когда мы приближаем руку, вот появляется вот это. Но я оставил. Если ее выключить, то, соответственно, все эти иконочки будут всегда. Вот. Управление жестами. Значит, работает это не везде, не всегда, и я не вижу в этом, честно говоря, никакого смысла. Значит, какие есть жесты? Есть жест вниз,
по идее, вот эта сейчас часть, она должна открыться, да? Кстати, можем даже вот звук сейчас включить. Ну вот смотрите, да, то есть, по идее, мы можем листать их, но как бы, черт подери, не работает, да? То есть мы, может быть, то есть вот как-то так оно должно работать, но вы же понимаете, что это смысла в этом никакого нет. То есть я опять и вниз еще должна тоже каким-то образом понять. В общем, я как бы с этим поигрался и выключил это нахрен. Смысла в этом абсолютно никакого. Это не BMW, это не Mercedes, и вот до сих пор у меня какое-то странное. Так, что еще? Ну, эстетическую подсветку сейчас не видно. Звук, телефон, руководство. Больше тут особо ничего нет. Да, у меня настроено 2 экрана. Один, где, соответственно, выводится информация с Apple. Здесь обычно музыка. Ну тут что в данный момент играет. То есть, если бы у меня был включен сейчас CarPlay, то здесь была бы информация с CarPlay и информация с бортовика. Вот. На втором экране чисто ради интереса сделал другую раскладку, но пользуюсь всегда одним экраном. Так, что еще? Да, наверное, все пока. Ехать я сейчас пока никуда не собираюсь. Потом запишу уже видео в движении. Так, ну, можно немножко погазовать. Ну, примерно так звучат классические 2 литра. Все, всем пока, оставайтесь на связи.